Это уличный высоконадежный инфракрасный детектор с водонепроницаемой конструкцией. Он защищен от воздействия воды, насекомых, ветра, пыли, солнечного света, ультрафиолетового излучения и других внешних факторов. В устройстве используется запатентованная двойная оптика и цифровая обработка сигнала, что позволяет надежно различать человека и животных массой до 40 кг. При сработке формируется сигнал и передается по кабелю на контрольную панель с поддержкой нормально замкнутого шлейфа.